Ну, во-первых, инвестиция в Украину, это не только некоторые понимают однобоко, что если там э, инвестор купил акции какие-то или компанию целиком, это инвестиция. Размещение долгосрочных заказов в Украину, это тоже, я считаю, инвестиция. И это то, что как раз предоставляем э, аутсорсинг. То есть предоставляют услуги, и если западный заказчик э, эти услуги покупает, это в некотором смысле, или э, не в некотором, это просто, это настоящая инвестиция, потому что она подвержена таким же рискам, э, он может э, какое-то время платить, за услугу а в конечный момент когда уже должен быть результат какой-то риск сработал и результат не получен и деньги попали то есть такая точно инвестиция но мы тут в куарах перед началом уже обсуждали сейчас очень важно какого-то получить быстрый но какой-то результат пусть даже маленький но конкретный результат и поскольку мы тут собрались вот с компанией с уважаемыми депутатами я бы хотел предложить получить политический результат. Значит, не надо улучшать инвестиционный климат, на мой взгляд. Потому что это такое абстрактное понятие, не конкретное, и он вряд ли поможет. Вот в какой стране самый хороший инвестиционный климат? Это в США. Да, кредитный рейтинг АА и все такое. Тем не менее, город Детройт в 2013 году самый крупнейший муниципальный дефолт. Было население 1,8 миллиона, стало 700 тысяч. Почему? Инвестиционный климат самый шикарный. Инвесторы не идут, значит, дело не в климате. А почему? В чем? Нету там прибыли. В автомобильной промышленности США прибыли нету, поэтому нет инвесторов. В IT-отрасли Украины на сегодняшний день есть прибыль. Да? 25% рост ежегодно, это данные Мирового банка и э, темпы роста численности отрасли 20-25%. Это значит прибыль есть. Значит, чего не хватает вот с политической точки зрения? Ну, например, вот есть такой Global Competitiveness Report, его делать. Там есть такой показатель поддержка IT со стороны государства. 130 место из 144. Значит, ну это рынок. Это политическое, это чисто политическое. То есть вот если депутаты, может быть не надо там какие-то льготы. Это сложно. Сделать льготы одной отрасли, другая отрасль скажет, а почему не нам, почему нам нет льготы? Мы тоже молодцы. Это сложно сделать. Поэтому тут быстрого результата не получится достичь.